Ветер вырывает из рук последние деньги. Холодный ветер вырывает из рук последние деньги. На углу 5 углов до 13-го дома пару сотен шагов. Холодный ветер вырывает из рук. Сжигаем. Не туда. Не туда. О, попала. Молодец. Как красиво горят. Но и гитара, а в кармане хлеб. За моей спиной гитара, в кармане пиво и хлеб. Немного жаль, что теперь не лето, а у тебя неплохая блокфлейта. За моей спиной гитара, в моем кармане пиво и хлеб. Ветер вырывает, холодно в кедах, но это фигня. Немного холодно в кедах, но это фигня. Греют феньки озябшие руки. Ау! Холодно в кедах, но это фигня. Прям целый ритуал, понимаете? Что происходит сейчас? Это такая пуджить вообще. Вызов социуму. Мама, можно все 6? Так, не, ну сразу не надо, ты давай постепенно. Продумывай сейчас. Нет, давай не все. На что можно было потратить эти деньги? Последние деньги. Ну немного давай. Сейчас я отложу на завтра. Холодный ветер вырывает из рук последние деньги. Там, где видно 7 мостов, один из вас был болен, а другой здоров. Холодный ветер вырывает из рук. Холодный ветер вырывает из рук. Все тот же ветер вырывает из рук последние деньги. Слишком мощнее. Как издеваются над деньгами. Красиво, спасибо. Ветер вырывает из рук последние деньги. Холодный ветер вырывает из рук последние деньги. Там, где видно 7 мостов, один из нас был